Это был обычный день. Двое друзей, как всегда, решили сыграть в Garry's Mod, посоздавать различные объекты, собрать машину из ванны и колес и заняться прочими веселыми вещами, которыми располагает режим Sandbox. Но в один момент все изменилось. Их лица резко сменились гримасой ужаса, а в воздухе повисла гробовая тишина. Они увидели это. Бывало ли у вас такое, что при игре в синглплеере вы постепенно начинали ощущать некий дискомфорт, давящее и нарастающее ощущение того, что за вами кто-то или что-то следит, а буквально через пару мгновений выскочит на вас из-за ближайшего угла? Или где-то там вдали на горизонте вы замечали странный силуэт или тень, а может быть даже слышали звуки, похожие на топот, спавн объектов или шепот? В сообществе Garry's Mod началась настоящая истерия. С каждым днем на форуме Steam появляется все больше и больше сообщений, в которых люди утверждают, что им страшно заходить в синглплеер, так как они ощущают чье-то присутствие. И большинство людей ссылаются к жуткому и таинственному подвалу, расположенному на карте Game Construct. По слухам, в этом темном, загадочном месте скрывается создание, которому русскоязычное сообщество дало прозвище «Мясной». Корни этой истории уходят очень глубоко. Все начинается с самых ранних версий карты Game Construct, на которых не было ничего, кроме странной комнаты с картинами и таинственным изображением мужчины, держащим зонт. А перед самим входом в это помещение стоял диван, словно кто-то наблюдал за этой комнатой в ожидании чего-то. На шестой версии карты Game Construct уже можно было наблюдать зачатки нынешней версии карты. Также здесь пропал диван, но была добавлена уменьшенная версия той самой темной комнаты. На девятой версии карты был добавлен эффект легкого тумана, а перед входом в темную комнату добавлены знаки, предупреждающие об опасности. А внутри на одной из стен появился плакат с надписью «Born», что в переводе с английского «рожденный, родившийся, прирожденный». По сути, именно в этот момент и поползли слухи о неком существе, которое можно встретить в этой комнате. Данный плакат можно наблюдать и в нынешней версии карты. Также была еще одна довольно интересная версия карты, именуемая как Game Construct Old B5. В этой версии исчез плакат Born, а гараж был превращен в самый настоящий бункер с закрывающимися стальными дверьми и окнами, позволяющий пережить самый настоящий ядерный взрыв. Или нападение мясного. А теперь давайте поговорим о нынешней версии карты. Какие же доказательства существования мясного мы имеем на данный момент? Среди теоретиков бытует мнение, что граффити, которое можно увидеть недалеко от точки нашего спавна, как-то связано с мясным, а возможно на нем изображен и сам мясной. Здесь мы видим изображение трех мужчин, крайний из которых по непонятной причине слегка приподнят. Второй такой граффити можно найти в секретной комнате, скрытой за изображением лямбды. Именно здесь и начинаются странности. Перед нами все то же изображение трех человек, но с одним жутким отличием. Обратите внимание на третьего, именно того, который был нарисован выше остальных. Теперь его рот в крови. По слухам, это и есть изображение мясного, а прямо над этим граффити висит уже известный нам плакат Born, точно такой же, как и в подвале. Также сообщество уделяет особое внимание числу 13, изображенному в этой комнате, но по факту это не что иное, как версия данной карты. Давайте вернемся к тем ребятам из начала видео. С их же слов, данное существо еще долго преследовало их. В какой-то момент они решили забаррикадироваться в канализации, но это нечто появилось прямо перед ними, из ниоткуда, и Garry's Mod вылетел с критической ошибкой. Что было дальше, неизвестно. В интернете подобных свидетельств существования чего-то паранормального в Garry's Mod невероятное множество, и датируются они аж 2009 годом. Вся эта жуткая тема с загадочным игроком, следящим за вами в синглплеере, тесно связана с мясным,
так как по факту мясной является российской адаптацией этой самой истории про загадочного игрока. На это указывает полное отсутствие каких-либо упоминаний или обсуждений мясного среди англоязычной части сообщества. О мясном нету вообще никакой внятной информации, лишь куча фейковых видео и скриншотов. Скорее всего, свое прозвище он получил из-за схожести в поведении с SCP-3565, именуемого как «мясной малыш». Если долго не кормить малыша, то рядом находящиеся люди начинают слышать различные звуки, похожие на плач младенца. Похожая история и с нашим мясным. По слухам, люди, находящиеся рядом с подвалом или в самом подвале, слышали странные звуки. А на фоне роста популярности всей этой темы с SCP-объектами, вопрос, кто такой мясной, сразу отпадает. А с учетом того, что до сих пор нету никаких внятных доказательств, становится понятно, что мясной — это не что иное, как страшная история, рожденная из другой страшной истории и немножечко посыпанная SCP-фондом. На связи был Black Rainbow. Не забывайте смотреть и другие мои видео, подписываться и делиться с друзьями. И все же будьте осторожны, когда в следующий раз зайдете на Game Construct. Ну так, на всякий случай.